5 секунд до концовки периода. И какое подправление это было, вы знаете, неплохое от Иванова. Но все-таки первый период заканчивается со счетом 0-0. Ну и заварушка здесь у ворот Адама Рейдеборна. Ну, я думаю, сейчас достаточно быстро все успокоят арбитры. Но это было на последних секундах. Вот. Видите, Рейдеборн даже отбил. Да, Рейдеборн даже отбил. Я сначала подумал, что она вообще мимо пошла. Вот это хорошо. Это то, что нужно Локомотиву. И то, чего у Локомотива практически нет. То есть Трафиков поливает от синей, попадает в соперника. Потом слева